Ну что, друзья, привет! Решил записать для вас видео по строительству мангала на своем участке на даче. Вот почему решил видео заснять, так как видно, что уже есть какой-то результат. Уже начинает проявляться что-то похожее. Вот это проект. Так будет выглядеть. Уже внесли изменения. Вот эта мангальная зона, она очень низко по проекту, на высоте 51 сантиметр. Решили поднять до уровня вот этого. Это будет низ. А здесь я недавно выкладывал фото. Вот это место, оно вот стало вот таким. То есть мы изменили проект, решил я это сделать. И здесь будет дровник. Очень много места полезного окажется. Полностью забью дровами. И будет огонь. Думал сделать внизу арочную. Также арку. Но потом подумал, что будет прямо тоже нормально. С аркой очень много возни. Я еще ни разу этого не делал. А тут их и так. Раз, два, три. 3 штуки. Вот. Сейчас готово 5 рядов. Раз, два, три, 4, 5. 5 рядов готово. Вот. Уже готово отверстие под поддувало. Вот. Здесь уже пойдет шамотный кирпич. В этом месте этот проем заложен будет шамотным кирпичом. Вот. Дальше не могу строить такие технологические дела, потому что фурнитуры еще нет. Сначала нужно купить фурнитуру, а потом уже приступать. То есть встраивать фурнитуру в готовое. Не встраивать фурнитуру в готовые, а под фурнитуру уже строить. Вот. Так что так. Смотрите. Буду выкладывать теперь чаще видео о моей стройке. Кому интересно, подписывайтесь на мои аккаунты в Инстаграме, на Ютубе. Всем пока.